землетрясения, моры, глады, но Библия вещает нам о том, что это лишь начало всех страданий, и к горлу так подкатывает ком, на сердце угрожающе тревожно, и вплоть вергает в панику меня. Но через этот страх и голос ложный я слышу возлюбившего меня. Пойдешь через реки, не потопят воды, через огонь пойдешь, не обожжешься ты, не опалит будущее пламя, ведь я с тобой, везде мои следы. Ты мой, я искупил тебя ценой высокой, в страшных муках на кресте, чтоб не пошел тропою ты широкой. Страх, смерть и ад в удел получат те, они познать меня не захотели, отвергли мой призыв, мою любовь. Мне жаль, что обрекли себя навеки, но за грехи одна лишь плата — кровь. Они спасение мой завет презрели и гибнут, но ко мне все не идут. Хоть слышали когда-то о Голгофе, грехами в ненасытности живут. Ешь, пей и веселись, девиз их. Ты все равно умрешь и возвратишься в прах. Когда же от разгула отрезвеют их души и умы терзает страх. Тебе ждан дух не боязни, а силы, любви и целомудрия во всем. Дитя, иди смелее ты по жизни и не страшись ни ночью и ни днем. Не устрашайся ужаса в ночи ты, во мраке язвы ходит, что порой, болезни в полдень, что опустошает, стрелы, летящей днем над головой. Все это будет и намного хуже. Ты сердце только верное имей. И помни, никогда я не покину, и усомниться в истине не смей. Не смей, хоть и лукавый и смеется, покажешь, что тебе грозит теперь. Твой ум и сердце, да не отречется. Пусть дух воспрянет, я с тобою, верь. Ни на секунду не теряй связь с небом, я проведу тебя, смотри на крест. Хоть для души поставил враг ловушки, спасу и извлеку из многих мест. Я знаю, вижу план его коварный, меня он не сумеет огорчить. Не знает он, что для души спасенной готов я океан любви излить, что я своих держу всегда за руку и поднимаю падающих вспять, а раненых беру в свои объятия, лечу и посылаю в бой опять. Всегда я там, где бой идет за души, за них лилась моя святая кровь. О, если б только знали мои дети, как я люблю и какова любовь. Когда от слез не видишь ясно небо, ты продолжай, стеная, помни то, что не оставлю я тебя без хлеба. Водою напою, я сотворил здесь все. Вот горы сдвигнутся и сотряхнутся холмы, но не отступит моя милость от тебя и не разрушат завет мира злые волны. Я твой Господь, я возлюбил тебя. Аминь.